Так, у нас заказ клиента со скидочкой. Небольшой заказ, вот то, что нужно. Не обязательно делать заказы каждый месяц или каждый каталог. Вот когда что-то понадобилось, можно делать заказ. Главное, от 1000 рублей, чтобы сработала скидка 20%. Гель для интимной гигиены с молочной кислотой. 2 бальзамчика для губ. Это детская серия Уму. Наш стиральный порошок концентрированный, легендарный. Вот такого пачечки 800 грамм. Она заменяет 3 килограмма обычного порошка. Здесь у нас, как он, не против аллергии, как правильно сказать, не вызывает аллергии, против пятен, подходит для белых и цветных вещей. Он концентрированный, нужна всего лишь ложка одна, 40 грамм или 60 грамм, если сильное загрязнение. Биоразлагаемый состав, смотрите, халяль, сделано в Германии, здесь 800 грамм. В общем, наши порошки очень многие любят и ценят. Так, и крем для рук. Мурмур, парфюмированный крем для рук. Так, а это вот подарочек. У нас лотерея проходила в офисе. Вот такой подарочек был перед Новым годом. Только вот забирает девочка.